Подписан меморандум о совместном проведении Телемостов, о создании такого медиапространства, которое позволяет нам вот, непосредственно общаться вот, и рассматривать самые разные вопросы нашего совместного движения в Европе. Вот, потому что именно э, эта тема у нас вот, задолго до м, подписания нашего... Договора об ассоциации было с подачей, вот, я могу сказать, это абсолютно с подачи посла Литвы, вот, э, вот, э, э, который нам, э, нам посоветовал рекомендовал, так сказать, вот, развивать этот проект. Вот, этот проект был потом поддержан э, Высшеградской э, четверкой. Вот. Таким образом, мы сейчас проводим регулярно вот, вот, э, с включением в вот, различных странах Европы вот, и в наши перерывы. Принципиально мы стараемся давать только э, проверенную, достоверную информацию. И мы не отвечаем ложью на ложь. То, что идет, э, действительно информационное развенчивание э, российских фейков, да, безусловно, но правдой, фактами. Но мы не ставим для себя задачу сражаться на информационном рынке тем же оружием, которым сражается э, Россия. Это дискуссия о том, стоит ли воевать вообще информационную войну и возможно ли синергичный ответ на, то, что делает Россия и На данный момент мы деколонизируемся как советская колония и как колония Российской империи. Мы на сегодня не можем э, получить такое достаточное количество ресурсов, которое бы помогло нам заменить вещание Russia Today на всей, скажем, территории Европы, потому что бюджет Russia Today составляет порядка 300 миллионов долларов в год. Даже Russia Today или Ukrainian Today это не то СМИ, которое действует на массы людей, когда мы говорим про войну. Я шутку скажу, но знаете, вот тот фильм, который был сделан в Литве, если вы помните, да, никогда мы не будем брать его. Я не совсем люблю, как журналист, такого типа продукцию, потому что она делит людей на своих и чужих. Но я хочу показать это как на хороший пример четкой коммуникации, потому что, например, тот же гуманитарный конвой у нас до сих пор непонятно, и люди не понимают, почему в Украине кто-то его то ли говорили не пропустим, то ли говорили мы проверяем, и после этого будем решать пропустить или не пропустить. Мы понимаем, как страна далека от Украины географически сравнитель. или вы воюете за свою независимость, или вы не воюете. Не надо потреблять слово, особенно которая выходит из Украины – «гуманитарный конвой». Мы все понимаем, что этот конвой не имеет ничего общего с гуманизмом. Называйте его как хотите – «российский конвой», «белый конвой». Я не знаю как, но не употребляйте слово «гуманитарный». Этот конвой, вот в сочетании этих слов, он распределяет саму идею гуманизма. и, вы, То есть вы играете по правилам Путина. Не а, делают, а, не а, подходит, а не очень четко выбирает территорию, которую он употребляет информацию, которая пойдет от вас. Многие, наверное, помнят эту, э, скажем так, триумфальную речь Владимира Путина по поводу присоединения Крыма к России. И там был такой очень интересный момент. Путин сказал, что никогда еще в истории, э, скажем так, насильственные действия не осуществлялись без э, военных действий. И вот это в качестве аргумента того, что произошла не оккупация Крыма, а, скажем так, восстановление исторической справедливости. Не знаю, писал ли кто-нибудь в Украине о том, что на самом деле история знает, какие прецеденты именно оккупация стран Балтии произошла в 1940 году, как принято говорить, без, един... без единого выставки. За 20 лет являюсь жителем села, я там прописан, и жду, несмотря на то, что я есть по образованию журналист, кинорежиссер. И я хотел поговорить о том, о чем верит зритель, который сидит возле телевизора, читает газету. Вот тот человек, чему верит. Он верит авторитету, кто дает эту информацию. На села, где я живу, там в районе, горизонтальное телевидение. И главное, чтобы с Киева, они дают запрос, фильм какой то они хотят смотреть, они просят то, что они верят. Они всему этому хаосу, который существует на сегодняшний день в интернете, на телевидении и все. Сейчас, за последние полгода, на Украине каждый третий житель может считать себя журналистом. Потому что он фактически дал какую-то информацию, он дал, э, и вот Спиринобарщина и другие знают, сколько людей им помогают. Вот позавчера появилось видео о том, как э, украинцы якобы обстреливают э, восточные города Украины. На самом деле это было видео это э, было специально с, э, ну, смоделированное, там, специ Специально созданное видео, абсолютно неправдивое. На самом деле это была ракета «Протон», которая взорвалась в 2013 году. В заявлении Путина, что он якобы хочет создать экономическое общество от Лиссабона до Владивостока, это геополитическая идея создания Евразийской империи, которая говорилась о том, что ее нужно создать от Дублина до Владивостока. Они заменили только в Лиссабон, но меридиональное размещение Дубина и Лиссабона, оно практически на одной линии. Поэтому надо очень хорошо понимать, что современная политика Москвы – это не только неприятие Украины, это угроза всему существующему миру. Нападения на журналистов продолжаются. У нас не реформированы органы а, власти, у нас не реформирована милиция, у нас не реформированы а, суды. Мы находимся сейчас по-прежнему, в очень сложном положении. Потому что мы не можем персонифицировать зло. Удалив одного э, диктатора, мы понимаем, что мы по-прежнему имеем дело с системой, в которой изменились лица, но сама система пока не изменилась. И это и есть сейчас самый главный вызов, который стоит перед нами. Мы надеемся, что создание общественного телевидения поможет нам деколонизировать сознание. Потому что именно сейчас все проблемы Востока они связаны с тем, что а, российская пропаганда навязала образ мифического Советского Союза, который вызвал внутри сознания этих людей желание там жить. Никакого Советского Союза больше нет. Есть страшное образование под названием Российская Федерация, которая взяла все самое худшее от систем, от Советского Союза, соответственно, и от империализма как такового. И по сути сейчас пытается реставрировать СССР. Это борьба цивилизационного выбора. Украинцы делают свой выбор в сторону Европы, в сторону европейских ценностей. И Украина сейчас ⁇ это линия фронта борьбы двух ценностных систем.